ты? Кто я? Что значит этот мир? Какое надо предпринять усилие, чтоб сохранить его? И древние молились своим богам и верили, что Шива движением божественного танца воссоздает и обновляет мир. И люди стали подражать ему. Говорящие, о руки, создавшие все вещи на земле, не от того ли Шива многорук? О танец жеста, танец Катхакали, передающий миру красоту и гибель человека и богов. В легенде говорится, Траванкор возник из океана после битвы богов и демонов. Махиша, предводитель темных сил, застал богов врасплох, и небо на землю рухнуло, и звезды пали. Тогда из тьмы, из огненной спирали, чтоб длилась жизни трепетная нить, явилась многорукая богиня, свирепая воительница Кали, и ринулась, как дикая пантера, на смрадных и клубящихся бесов. От битвы раздался вопль земли. Остановитесь! Вы топчете меня, подобно стаду слонов безумных. Вы топчете меня, если вы не прекратите войны, я умру. Thank you.
И разлилась над миром тишина. Такая тишина, что было слышно, как распустился лотоса росток, и грозная воительница стала нежней кормящей лани. Матерям не подобает держать в руках оружие. О, земля, теперь тебе охрана и защита, возлюбленный мой сын Парашурам. Запомни, сын мой, в самый тяжкий час, когда почувствуешь, что иссякают силы, ты самого себя превозмоги. Лишь победив себя, сумеешь ты над злом возвыситься и послужить добру. И тут внезапно, возмутив покой, вновь силы зла обрушились на землю, вздымая волны и вгрызаясь в берег. И юноша увидел, что слабеет, и он воскликнул: «О, богиня-мать! И ты, земля! Вы слышите меня? Так дайте силы мне превозмочь себя, и пусть топор мой добру послужит!» Да, говорит легенда, возник цветущий берег Траванков. И воздух над землею свеж и ярок, и красота, как бабочка, трепещет. Но остаются вечные вопросы. Кто ты? Кто я? Что значит этот мир? Какое надо предпринять усилие, чтобы сохранить его?